Так, ну что, ребят, вторая ночь прошла. Отлично, даже было теплее. Во-первых, у нас в помещении было больше. Каждый дышит и так далее, понимаете, да? Ну, плюс было на улице теплее, но, к сожалению, усилился ветер. Сейчас я вот на улицу выйду, покажу, метет. Вот так, кстати, мы сушим дрова. То есть на санках привозим от кухни, вот для кухни там ребята колят, пилят. Сырые складывания подсыхают, потом в печку идут. Также на стеллаже вот. Первый стеллаж, там второй у той печки. В общем, все нормально. Тут ребята кое-что, кстати, затеяли на улице по поводу утепления палатки. Все-таки, как мне сказали, палатка летняя. Слава богу, пока не было морозов. Палатка демисезонная. Демисезонная, можно сказать, да. Но пока не холодно. Пока никто не сдох. Да, и это радует. Это не может не радовать. Да. Так, вот такая у нас сегодня погодка. Мокрый снег идет с ветром. Ветер то сильнее, то слабже порывами. Так, и вот ребята кое-что затеяли тут. По поводу утепления стенок палатки. Ну, Коля, Николай, может, нам расскажет, что он затеял? Расскажи. В чем затея? Да. Самая большая проблема — это ветер, который выдувает теплый воздух, стены гуляют, поэтому строить защиту снежную, чтобы просто ветер не выдувал теплый воздух с палатки. Понятно. Да, ветерок гуляет, чувствуется. Особенно ночью и под утро. Вот такую не стену строят, значит. Вы не знаете, Владик Обувь не здесь вот? Нет, он здесь и не был, он не здесь. Пошла женщина с вопросом, ну и как мы говорит, общий вопрос решили. Расскажите, пожалуйста, как вас зовут? Меня зовут Валентина Александровна, фамилия многим известна Иванова. Ага, знаем такую фамилию. Очень редкая в России фамилия. Я из Северодвинска, и здесь на 62-й раз. Первый раз была 3-4 июня, когда здорово. было обострение всего, вот, была свидетелем этих событий. Здорово. И прочитала здесь стихи, которые потом по ютубу пошли про станцию ШИС. Меня именно заставило приехать первый раз. Это то, что я увидела, как расправляются с защитниками. Это вот, наверное, когда именно на вертолетной площадке было, видимо, да? Да, и когда тащили Марину Дзюбу. Канаву, это на меня да. такое, и я решила, что я должна поехать. Я поехала, нашла возможность. И вот недавно она подошла, на кухне стала помогать, выяснив, что это она, я ее не узнала. Такая замечательная женщина. Надеюсь, мы еще увидимся, сфотографируемся. Первый раз не получилось. Здорово. Ну вы очень мужественная женщина, молодец. Да нет, я трусиха и мерзну. Трусиха. Ничего, печку топим, согреем. Но я решила встретить Новый год на ШИСе. Представляете, как это? Это раз в жизни такое. Так вы 31-го приехали, для кого? Я приехала 29-го. А, Новый год вы были здесь, значит. Да. Ну, я до 2-го приехал, ясно. Ну, здорово. Чуть-чуть опоздали, да? Спасибо, спасибо. Немножко меня прервали. Вот, ребята продолжают строить. Строительство продолжается. Костя и Николай, Северодвинска, ребята. Таскают такие вот снежные комья и монтируют их прямо в стену. Прямо в стену, ну и стояние. А, вот, я палатку-то сбоку не обходил. Вот они окошки-то. Нет, Я, конечно, да, вот они с той стороны утеплителем обшиты на каркас из досок. Все понятно. Вот палатку немножко обойти. Вот у нас левая труба — это большая печка, правая труба — малая печка. Сегодня, видите, мокрый снег, палатка опять крыша мокрая. Надеюсь, внутрь вода не просочится. Посмотрим. Первый день, конечно, капало с крыши в нескольких местах, на кровати и так далее, на матрасы, но посредством постоянной протопки печек крыша была вчера уже сухая. Вот. Там вот что-то ребята в лесу лазят с собачкой. Дрова, наверное, ищут. Вот железка проходит. Там у нас станция. Вот наша шиийская собака. Зовут ее Бимка. Бима, повернись к камере. О, хвостиком завилял. Так, ну где-то, говорят, его примерно в октябре привезли. Такая вот хорошая псинка. Вчера с нами бегал, когда мы ходили за водой на крепость. Бима. Бима. Вот такая Бима. Такой, то есть, такой. Вот еще повстречал Александра. Александр у нас из Нижнего Новгорода, правильно понимаю? Да. Так, который раз на 60? Первый. Первый, отлично. Мы узнали об экологической мафии и решили тоже с ней. Не просто с ней, а уже бороться. Понятно. С этими начальниками. Отлично.
Вот такая интересная у них палаточка. Назвали ее апельсин, да. Ну, я понимаю. Все поняли, почему апельсин? Во-первых, оранжевый, во-вторых, видите, такая, как ячеистая оболочка. Теплая палатка, кстати. Да, трехслойная. А, специальная зимняя, да? Дуем, мы не можем, конечно, ссылочку у меня нету. У меня друг этим занимался, покупал. Так бы ссылочку Вот, оставили. кстати, температура, ребята, видите, на нуле дергается. Да, сегодня у нас убивает температура, мокрый снег и все такое. Да, можно внизу. Да, вот это наш быт. Вот как мы мешочки. Ага. Ем Так, лежим, это материал, как его эти? Плиты? Пеноплекс. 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 Так, на них вы ложите, видимо, коврики туристические или матрасы, да? Нет, у нас мешки, мы решили А, мешки. спальники. Да, мы собирались по Ага. минимум, так-то если... Да, бы- ребята, видите, как по-спартански, но тепло. Палатка трехслойная, плюс печка. Мужчина, на железная. заметку, попробуйте так, очень хорошо. Ага. Так, вот у них значок висит, вижу, на веревке. Отлично, веревочка, можно вещи просушить. Классно, классно. Такой небольшой объем, я думаю, он быстро нагревается. И очень, кстати, тепло. Ага. Тем более трехслойный, конечно. Если кто-то ходил Термо-то. в походы, тому, я думаю, должно это понравиться. Должно очень понравиться. Это вот экстремально. Ага, ясно. Идут паровозы. Привет Шиису. Все проходящие поезда сигналят. Так, кстати, вот. Привет Максаковке. Максаковка — это такой район по Сыктывкарам, кто не знает. Вот даже флаг есть. Флаг Республики Коми, снизу написано Максаковка. Так, як пошел длинный. Крайне видно. Так, а вот наша палатка, кстати, с другой стороны. Вот вход, второй еще есть. Но он закрыт. Изнутри он занавешен одеялами и обшит утеплителем, чтобы не дуло. Так, вот встретил такую прекрасную девушку Диана. Диана, расскажи, откуда ты? Я из Архангельска. Так, который раз на Шиисе? Первый. Первый, отлично. Приехала И- делать фотопроект и посмотреть, что тут вообще происходит, потому что я участвую в акциях уже где-то год в своем городе, в Бессрочке. Вот, Понятно. и я собираюсь сделать какой-нибудь художественный фотопроект, потому что мне это интересно, интересны люди, которые здесь. Ага, очень здорово. Как я понимаю, ты профессиональный фотограф, да? Не знаю, где Или разграничение между- фотограф-самоучка? Это, мне кажется, не имеет значения, но Ну, в я принципе, работаю да. фотографом, делаю А, проекты. Вот, Ну, я мне- считаю, это уже профессионально, раз ты Выставка работаешь. будет скоро. И очень здорово. А где мы ее сможем увидеть? Не А, секрет. Что конкретно? Проект, который здесь будет? Выставку? Выставка будет в Архангельске в Доме молодежи про Африку. Ага. Ты там была? В Африке? Ну, как видите, да. Здорово. То есть ты уже, видимо, скорее всего, много кое-где побывала. Ну да, Да, здорово. Ясно. Ну ладно, спасибо. Пойдем дальше. спасибо вам. Так, а вот крылья того самого древарха, который тут был на Шиисе, которому сейчас пришлось немножко, скажем так, эмигрировать за границу, потому что начались его преследования. И тот самый бластер, АК-пистолет. Так, территория коммуны, посторонний вход не рекомендован. Так, тут у нас руки прочь от Шииса. Мишка такой злой. Так. Флаги. Так, насколько я понимаю, это флаг, как подсказывали ребят вчера, наверное, Сольвычегодска. Потому что придорожное колесо с крыльями, да. Елочки, звездочки. Тут и куча разных флагов. СССР, вон вижу. По-моему, Белоруссия. Экологические движения, партии. Кого только здесь нет. Разные-разные. Вот так флаг такой. Белочки. А мы идем на костер. Вот здесь, вот в этом месте, стоял первый вагончик. То есть откуда начиналась вахта на Шиисе. Это получается январь Это 2000... получается декабрь 2018 Ага, года. декабрь То есть, 18 Новый год 2019 справляли в этом месте. Вот наряжали вот эту елочку игрушками, то есть ничего не рубили. Это вот, Ну, да. собственно, этот же знаменитый вагончик, где чуть не задохнулся человек, который вывезла полиция. Он здесь стоял, да? Да, здесь стоял. Ага. Потом мы его огородили забором, который успешно сейчас уже отсутствует. Ну, собственно, сейчас мы видим, дорога. То есть этот вагончик контролировал железнодорожный переезд. Вон он Так, находится переезд там там, у да, нас. где вот Да. рабочие жилетки. Вот, да, Или тут, чопик там не вижу. Ага. ну, это охранник, чопик. А здесь за деревьями находится будка, то есть охраны. Понятно. Когда я первый раз появился на Шиисе год тому назад,
То есть здесь была дорога, все проезжали до будки, мимо будки, здесь была здесь. А здесь только что был затаченный вагончик, и больше ничего не было. Ну и здесь стояла куча машин, здесь в этом же месте вот накрывали столы для приезжающих. Ага, ясно. Все происходило здесь, значит. Да, то есть В том году, да. ШИЭС начался, вахта ШИЭС началась с этого места. Именно И здесь. так. отсюда вдоль насыпи по переходу, потому ходили вот так вдоль и контролировали стройку. Угу, понятно. Ясно. Так, это вот дорога на костер. Мы продолжаем путь на костер. Так, это вот на второй поклонный крест, установленный на ШИЭСе. Первый находится в районе поста Брестская крепость. Вот, это второй. Написано «Спаси и сохрани» и «Ника». Так, а мы продолжаем дальше наш путь на костер. А это нам туда. Так, вот мы подходим к тому самому посту костер. В принципе, мы через него и заезжали. Это было 2 числа, но было темно. Пару снимков сделал и все. Сейчас пойдем посмотрим. Так, вот такой вот балок на костре. Большие окна сделали, обшито хорошо. Так, флаги наверху разные. Тут такая вот елочка новогодняя, украшенная, красивая. Ну, конечно, когда мы приехали, все было в таких огоньках. Вечером красиво, вообще капитально. Тут дровяник. Такой, скажем так, мощный дровяник. Куча дров. Наколотые, не наколотые. Сани. Наши сани едут сами. Так, тут у нас надпись: кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет. А там стояла и стоять будет русская земля. Так, быть от круга до круга. Ага. Ясненько. Ура, дружина. Вот такой вот. Не знаю, кречет. По-моему, это кречет, да, говорили. Кречет, беркут. Но не орел, нифига. Скорее всего, кречет. Так, вот такой красочный плакатик у нас. Руки прочь от ШИЭСа. Комитет защиты ВЧГ. Так, вот инвентарь, лопаты, метла. Так, тут такая вот штука интересная. Конский хомут. Интересно, где его нашли. Может быть, даже в окрестных лесах. Тут бывший поселок ШИЭС. Интересная штука такая. Ха. Так. Это наше болото. А там тоже жилой, да, вот? Да, там домик. Ага. Там кто-то есть сейчас, нет? Вроде я не заглядывал. А, ясно. Так, вот тот самый каракат. По-моему, это он, да. На нем, например, вот прислали посылки, много, например, вещей, рюкзаков. Люди приезжают, на него просто грузят. Люди идут пешком на Ленинград. А на каракате вещи и посылки везут. Ну, продукты тоже. Чтобы на себе все это дело не тащить. Так, там вот выезд на газопровод. Так называемый газик. Ага, вижу. А вот тот самый вагончик. Та самая вахтовка, которая первая стояла на ШИЭСе тут. Вот Николай рассказывал прежде, в каком месте она стояла. Вот именно в этой вахтовке человек-то чуть не задохнулся. Так, тут не вижу, что на флаге. А, ШИЭС наш. По-любому наш. Так, и там вдалеке вот уже газопровод. Выезд. И там по газику налево это на Урдаму, направо на Мадмос. Ездил я по этому газику, просто знаю. Так, тут замок висит, закрыто, никто сейчас не живет. Градусник висит. Так, ну что, сходим посмотрим потом это. Балок. Так, тут что у нас такое? Открою, не открою. А, тут генераторная. Понятно, генераторы стоят. Но сейчас не заведено. Экономят. Пока светло, не включают. А? Телевизию? Так, смотрю. Жилой, да, был? Это не, по ходу дела не жилое, это хозяйственное помещение какое-то. А, да, это склад. Вот у ребят склад, а не видно ничего, у меня темно, да. А просто смотрим.
шифрую. Склад, склад. Лерка, я там пойду полежу. Вон тот живой. Повис. Так, а вот жилой вагончик. Мне он за рулем, то 2 часа А сидеть. сколько лежать? Не знаю еще. Скажут. Так, матрешка, тушки тут. Тропинка. Скорее всего, это туалет. Да. Туалет сложно с чем-то перепутать. Потому что он небольшого объема. Это явно не склад, и не компрессорная, ничего такое. Вот. Ну, туалет не буду открывать, обычный туалет. Типа толчок, оно же очко и так далее. Вот тот самый газопровод. Тот самый газик, так сказать. Дорога вдоль газика там вот. Так, насколько я знаю, здесь вот нефтянка идет. То есть, даже написано нефтепровод, да. То есть нитка, да, одна или две. Нефть идет. И там дальше несколько ниток газа. Газопровода. Так, там два балка Газпрома голубенького цвета. Так, такой вот вид открывается. Так, у меня как будто бы объектив мутный. Что-то, наверное, попало. Что-то я резкости не вижу. Ну-ка. Да, вроде норм. Так, проезжал я несколько раз по этому газику в свое время. В сторону Урдамы, от Матмуса до Урдамы. В основном, конечно, летом, но, сколько я помню, один раз, по-моему, зимой это было, да. Один раз, а точно было. Так, вон там красивый вид. Такая, как ложбина, что ли. Там, по-моему, то ли речка, то ли ручей в ложбине. Не знаю, видно, не видно. Там вот вниз уходит, потом подъем такой на гору. Так, а там вот поперек идет дорога по газику. Так, а там у нас костер. Так, здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут, сейчас надо вспомнить, Евгений. Откуда? Вельск. Вельск. Который раз на 60? Который раз, что мы сказали, это потренировались только что. Как нужно отвечать? Как-то нам режиссер сказал правильные ответы, а я что-то забыл. Да. Не помню, не считаю. Вот Так, точно. ну вы, ребята, узнали, кто это, да? Это тот самый Ребята, не Евгений знаю. Тропин. Самый известный YouTube канал про ШИС. Нет, это было давно и Золотой неправда. голос Шииса. Золотой голос. Так, девушка. Марина, Откуда? Урдама. Ага. Который раз на 60? Не считаю. Неизвестно. Насколько я Неизвестно. знаю, Марина пишет стихи неплохие. Ну да, да. Да. Ничего не можете почитать сейчас? Экспромтом. Старенького только, новое Ну, и сочинить не старенького. могу. У Старенького. меня длинные стишки. Длинные. Ну, это можно отдельно тогда писать. Да, Ясно. если хотите, я прочитаю. Хорошо. Читайте, мы с удовольствием послушаем. Я не могу, когда на меня смотрит камера, Женя Не, знает, она просто начинает- экспромтом, да. А вы в Ленинград-то начинает приедете так еще? это. Да, я Лена, завтра ну, так вы в уезжаю. Ленинграде Я завтра еще- уезжаю. В Ленинграде еще Я вечером, Антон. которым можно почитать, за столом будет. Вообще, этот поход на посткостер оказался очень плодотворным. Удалось поснимать и видео, и фото. Вот только некоторые из них. Вот такой красивый зимний лес по пути на костер. Кстати, не все соглашались на видео, а некоторые просто согласились сфотографироваться со мной. Как, например, здесь. В этот вечер наконец-то я попал в баню. И впереди еще, как потом оказались, были посиделки в столовой. Ночные посиделки в столовой. Но это, как говорится, уже совсем другая история. Всем, кому интересно мое видео, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.